Бабочка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Какой сегодня теплый выдался денек. Как же приятно в такую погоду погулять по лесу. Что это? Похоже, что эта гусеница куда-то очень торопится. Мяу, ты хочешь ей помочь? Тебе кажется, что гусеница торопилась к этому цветочку? Голубой цветок, зелененький листок, на цветок я заползу, заползу. Нет, не то, конечно же не то. Из цветочка я сползу, а потом я дальше поползу. Похоже, что гусеница ищет что-то другое. Кто быстрее ветра скачет по полянке, догадаться так легко, лошадка и Гу-Гу. И Гу-Гу! И Гу-Гу! И ты хочешь помочь гусенице? И-го-го. Как ты думаешь, куда она ползет? Ты решила, что гусеница ползет к кусту? Это куст большой, это куст зеленый, и цветет душисто. Я на ветку заползу. Нет, не то, конечно же не то. По листочкам я сползу, и я дальше подползу. В небо я смотрю, звезды я считаю, напеваю я песню на ходу, и своим друзьям я машу ушами, слоник ду-ду-ду. Ду-ду, ты помог гусенице забраться на дерево. Ах, какое дерево, крупные листочки, веточку удобную надо-надо мне носить. Все, теперь довольна я, все, теперь довольна я, здесь останусь я, друзья. Правильно, оказывается, гусеница торопилась к дереву. Спасибо за помощь, друзья. Посмотрите, похоже, что гусеница уже сплела себе домик. Какая красивая куколка получилась. А теперь куколка превратилась в бабочку. Бабочки. Сначала гусеница делает домик и становится куколкой, а потом из куколки превращается в бабочку. Оказывается, наша гусеница тоже торопилась стать прекрасной бабочкой.